Всем привет! Мы сегодня будем такую игру играть. Не, она, не страшная, но очень прикольная, я сказать. Вот ваш перед вами название. Можете его сфоткать. Вот это все. Вот такая игра. Заходим. Заходим. Она продолжается, если что, игра. Так. Мен 35-й левел. Давайте тут начнем играть. Это среднее, такое несложное. Ну, может, чуть-чуть сложное. А сложное это такой у тебя левел уже. А дальше больше нема. Первый левел, типа, когда ты заходишь сразу, у тебя легкий. Потом средний, это 30-й левел. 30 а когда 40 левел, то тебе уже, в принципе, будет сложно. Ты можешь выбрать середний или не сложный, Так. Тут нам требуется будет выбрать базу. Все. Все. загрузится. Я тут шукаю, где дверь. будет, как это... А где нету? Геннадия. Ой, я ещё обозр... Я ещё обос... О, кстати, давайте так просто. Типа без комнаты. А что, девочка, я тут комнату, типа, не беру. Покажи, что будет. Блин, а я не могу. Спуки тайм. Я думала, так и можно. Можно было выбрать бы все время. Ладно, блин, я хотела по-другому показать. Ну ладно, давайте Выйдем из игры, потому что тут сдохнуть самому не можно. на жаль. я хотела вам показать. Давайте начнем лучше з легкого, Потом среднюю. И потом покажу, что будет, если не выбрать комнату. Ну, вы знаете, уже, что можно выбрать комнату. Ну, потом уже вышел, можем выбрать комнату. Да. Так, вот это вот. Выбирайте такую дверь, потому что тут она, типа, лику, я не знаю, типа. Типа, типа, ну да, типа, типа. Типа. Лучше сперва поставьте пушки. Может до другого будет до третьего прокачать дверь, а потом ставьте пушки. Вот я хочу до третьего. Ну, в принципе, что, хай будет друг, до другого. Пушки быстрее будут убивать этого монстра. Вот. И он быстрее будет уходить. нас по двое. По двое вы можете выйти. Вот. Ничего с вами не будет. И кому-то другому. За... Угу. Заходит там. Угу. Так вот, вот так. И дальше просто пушки. Пушки ставьте, их прокачивайте. Вот, думаю, до стильки. Да, нормально буду, думаю. Вообще я буду кое-что треба ставить. Так. Вместо пушек еще треба, чтобы получать эти... Сверху есть... такие квадратики. И тоже треба получать. То их требуется куда ставить. Да. Давайте сюда. Двери не... Головные, головные пушки. Ну, как двери, да, держат тебя, типа. Ну, пушки быстрейшая его реакция. Прокачайте сперва пушки. Вот утю хрень, пушки. А потом ждите, пока у вас накопается, ее вот так прокачайте. Давайте я его, удалим. И это прокачаем. Так, тут нам треба. Шестьдесят четыре. А ну-ка. Ну, ну почти. Опа, все, стреляй. Я знаю, что О, все, все. А нет. Не все, все. Так, теперь прокачиваем новую дверь. Дальше прокачиваем пушки. Так, ждем, когда они закупятся до 90. -ти. А у всех пятый, у меня только четвертый. Ну, это ничего страшного. Только висим, повисим. Так, прокачиваем этот, потом вот так. Вс, теперь нам треба двести накупать, щоб поставити одну штучку. Нифига себе. Да, конечно, валят. Че, босс, первая прокачайте дверь на максимум. Так, тут на максимум невозможно сразу. Ну, короче, а потом пушки. А вот там пару пушечек поставьте. Две, три пушечки. Их на максимум прокачайте. И дверь да дальше. Я не знаю. Вот сюда. Это сколько тут требуется? Так, прокачиваем эту штуку. Теперь вот эти пушечки. Сколько? По 16. Ладно, нам треба дверь прокачать. Упрокачиваем. Я думаю, що у мене будуть... Тут прокачені До такого, якщо... Я не знаю, як чи цього. Я ще покажу всіх этих тим ми прокачать. так, Отак, типу, щоб було. Дальше потім прокачую ще, і ще, ще. ще. У меня только что у всех семь висим там нужно. Ну зато у меня пушки, богато а, пушек. Я не знаю, куда его вот так быстро прокачивать. Или я тупик, я что-то делаю. Я не знаю. Может, сперва две пушки, потом прокачивать дверь. А по... Нет, сперва прокачивайте, наверное, дверь, а потом уже кстати, там пушки их прокачивайте. Да, вот так как раз так. Вот у меня уже прикачены. Вот так. Почему открыли интернет этой Не буду... <реш> ну, Стоп. Я скільки не возьму, <смех> <смех> и у меня я не знаю. А мне жопа, у меня у него почти как убила его. Ну, может, еще пушки похожи. Да, кстати, можно. Фух, я выжила. Так, тут это так прокачать. Буду давать по тридцать два. Так, прокачиваем дверь, слава Богу. Так, дальше. Вот все прокачиваем. Наверное, идут нет. Ну и слава богу. Так я хочу эту штуку прокачать. Опа, все прокачиваем. Теперь по 64 дает. Я думаю, у меня самый большой пушек. На меня атака идет. Вообще отсюда добавлять, я думаю, его так убьют. Это еще легкий режим. Сложно, наверное, потом будет, потому что уже 13. А на продолжении я не буду, наверное. Ну мы на этом все и всем пока.